Вот она, наша акустика. Амфитон 35 АС 018. Конечно, печальное состояние касаемо того, что подвесы, за счет своего, как говорится, срока эксплуатации потеряли свои качества. Ну и вот у нас тут появились некоторые дырочки. То есть отсутствие полного подвеса. То есть вот видим все. То есть будем сейчас это все восстанавливать. Соответственно, потом проверять, что у нас получится. Как-то так.